И сегодня мы будем делать видео про паркур. Паркур есть у всех в частях Ассанжеса закрыты. Но не у всех, но это ничего. Может разрушить батчик и просто не доказать. Ну, забыли его сделать, но ничего. Так, вот видите, это один из трюков. Я его, я его буду показывать, не знаю, как он будет, Раз, не забывайте руку представлять, а вот то Так, так пока мы идем до первого трюка, я вам расскажу. Паркур Защитный, очень сложный паркур, беззащитный, у него ничего, но не и обойтись. Так, переходим. Ну, а мы будем делать вот, ну, паркур, где я начинаю. Легенький и нет. Так, первый трюк очень легкий. Это вы разбегаетесь и делаете вот так Смотрите, руки, вот, руки должны идти вот так. Ну, так и вот Видите, руки вот так. Не делается, ладно, ладно. Ну вот так, вы можете выбросить смотрите. Кстати, этот трюк можно делать без разбега. Я бегу, и две руки прямо, <с> и я выброшу, и все. -да. Так, а вот трюк без разбега. Так, раз. Ну лучше за разбегом, я вам сразу покажу. Так, да. Очень легко. Это даже не трюк, а просто может делать такие трюки, что даже Ой, вот, вот это вот. же. Ну, это понятно. Этим... Ну, так. Помните, как я сначала Мы не камеру. Вот, видите? Так, я сюда ставлю ногу. Потом сюда рукой зачепляю. Потом делаю вот такой рывок. Ну, все хорошо. Так, открывайте хороший вид. Рукой до сих пор он там держит. Потом, когда мы хотим встать куда-то, мы делаем вот так берем рукой вот здесь. Ну, как вот? А вот здесь вот берем себя этой рукой. Я взял Ну, я взял рукой вот здесь вот. Потом берем так. Вот, и... Я передаю. И вот, смотри. Теперь вам вот здесь. Вы становитесь рукой туда, любую балку. Можете ну, за эту запасть. И делать и все. Тогда у нас сейчас будет не такой впечатляющий трюк, как этот, но кнопки. Так, смотрите, б... берете. И такой же самый. Только балка пониже. И как бы сказать, это лавочка. Мы не будем захватывать. должны но... сделать трюк так. Смотрите. Как бы не слова, первая, вторая. Берю и раз. Оп. Я готов к любой бой. Кстати, на карате, когда я ходил, так раз было вот такие же самые бутылки. Раз. И я готов к любой, к борьбе. борьбе. Так. Так, следующий. Это ваш. Ну, не так уж и жестко. Я говорю, что будем легкой. Так, бежим. Раз. Это легкий. Тут просто что-то у меня сегодня рука болит. Вот. Вот. Раз. И два. И все. Вот это очень легко. А теперь вот такой. Не так готовы к любой любви. Дальше. Я любой. Наиболь... Так. Всегда... О, еще один. Я к вам подготовил почти конец. Вот это. Может, сейчас будете конец. Может? Так, походи. Вот. не это не качаться. Так вы думаете. Вот. Это такой стиль себе паркуда. Называется выдерживание. И так уж и похоже на выдержку. Вот Отходите. От... Подойдите. Так. Это где-то должно быть Смотрите, вы должны встать. Вот. На вот. ту сторону будет ласка. Вот, смотрите. Вы стоите и держите. Можете. Ну это. Тогда. Вы все ставите сюда. Тогда вот здесь вот, руки. И отталкивайся. И все. В такой позе можно и без рук задержаться. Видите? Мальчик вот, сделал вот так даже. Раз, и все. И стрельнуть. Это надо было заранее подготовиться. Но Я не думала, что я этот трюк буду делать. Ладно. Так, и сюда. И сейчас я вам покажу несколько кувырков. Ну, Кувырку. да, такой разнообразный. Когда я хотела так это богато чего? Чили и кувырки? Вот это вот, например, попробуйте разбежаться и делать вот так. Это Это когда, например, вы пары, вот. ну не пары, а так стрепать у другой крыши, вы можете что, вот так делать. Лучше вот так делать. Но я же на видео. Следующий кувырок, это кувырок 6, Да, Говорил, это очень смешной кувырок. Даже очень странный. Ау. Ты что, я шума? Дальше. Так, мы наверное, пойдем до моей подруги. И это будет наш последний.